Приветствую всех на канале Таро 13 ключ. Благодарна вам за подписки, за просмотр, за комментарии. Предлагаю вам сделать небольшой расклад. По скороговорке «Стучит, гремит, на дороге стоит». Там будут небольшие дополнения, но это по ходу дела. Так, смотрите на колоду. Думайте о себе. И давайте смотреть, что у нас на повестке. Стучит. Смотрите, тут идет речь о развилке, о перепутье, что касается вашего благополучия. Для кого-то отыграется, что в выборе вашего направления действия, либо это сам непосредственно кто-то, молодой человек, возможно, это ваш родственник, который для своего благополучия в данный момент стоит на распутье или вынужден немного уйти в себя для того, чтобы определиться, в какую сторону двигаться. Подоплека этого события. Ну, теневая сторона. На данный момент человек находится вроде как бы в середине золотой, но хотел бы достичь чего-то большего. Так, гремит. Так, а тут говорят о том, что жизнь ставит такую ситуацию, где вам придется достать все свои знания, и те, которые находятся глубоко в вас, закопаны, либо касается работы, общения, и проявить где-то свою силу. Выйти из этой ситуации, показать, наверное, свои возможности, опять же, что с этой стороны, что с этой стороны. Теневая сторона этой ситуации, подоплека. Это по страшному суду. О чем говорит ситуация? В общем, сколько сил вложите, столько же вам вернется назад в виде результата. Это было гремит. Стучит, гремит на дороге. Так, тут ситуация с двух сторон отыгрывается спорная, тут двойственная. Тут вам придется вступать в конфликт, но в центре гуще событий идет исполнение загаданного вами желания, задумки, к которому вы стремитесь. Тут вы будете отстаивать, а здесь вы будете вдвойне его отстаивать. Смотрите, тут как бы за и против для себя, а тут уже вы отстаиваете перед другими его. Теневая сторона этого события. Но выпадает либо вы, королева кубков, либо это ваш родственник, перед которым должно произойти это событие, ну, в котором вы, допустим, будете вступать в конфликт. Так, стучит, гремит на дороге. Так, на пороге. На пороге выпадает король мечей, человек разумный, умный, логист. Такие люди хорошо видят цель, не видят препятствий. Либо, смотрите, человек прошел пик трудностей и начал медленно выходить с этого. Но этот человек отыгрывается в вашей жизни, либо вы сам этот человек, кто смотрит. Вот теневая сторона этого события. Идет к вам какое-то известие. Смотрите, прислушивайтесь, приглядывайтесь. Либо еще отыграется по-другому, что вот у этого человека он выходит медленно с негативных программ, вот, посредством какого-то известия.
Так, стучит, гремит на дороге, на пороге. Давайте, в дом заходит. А в дом заходит спорная ситуация между двумя дамами. Допустим, как отыгрывается, это может быть и теща, свекровь, и мама, кто угодно. И она, или она, и другая женщина в статусе либо нет, но приземленная, финансово ориентированная, но чувство тоже не чуждо. Между ними будет острый какой-то спор. Так, стучит, гремит на дороге, на пороге в дом заходит. Да, острый спор какой-то будет. Давайте посмотрим, теневая сторона это... Так, а здесь я бы сказала, как опасную ситуацию, что здесь либо отыгрывается у кого-то так, что либо это парная ситуация, и тут кто-то примешивается, еще одна женщина, и спор возникает как бы в стадии треугольника. У кого-то может отыграться по-другому, что спор между, допустим, тещей и невесткой, грубо говоря, из-за кто будет занимать главенствующее место в доме. Либо отыграться, что у какого-то императора. А теневая сторона этой ситуации, что из-за какого-то мужчины может быть спорная ситуация возникнуть между двумя дамами. Из дома выходит. Из дома выходит ситуация такая, вот, значит, тут у нас проявляется король жезлов, это проявление ваших амбиций. Если это не личностная карта, то проявление ваших амбиций и устремлений, которые вы должны, наверное, все-таки... Тут идет либо период трансформации, где вы должны пройти через, может быть, как подавление эго, допустим, чтобы прийти к какому-то результату. Да, либо если отыгрывается личностная карта для какого-то мужчины, то у мужчины проходит период трансформации, что он приходит к какому-то конечному итогу. Теневая сторона этой ситуации. Теневая сторона этой ситуации, что тут будут какие-то хитрости и обманы. Может быть, еще отыграться по-другому. Что если это личностная карта, сам король, у него период трансформации, чтобы получать какие-то, допустим, результаты своей жизнедеятельности, он не должен применять хитрости. Вот теневая сторона, что учит эта ситуация. Давайте возьмем итог. Итог какой? Ну, тут как помощь либо вам, либо вы. Надеюсь, что если это будете вы, то вы будете делать с позиции не тщеславия, а искрой душевной организации, то есть по доброте душевной. Если вам, то уже примите как должное, помощь нам всегда, мы нуждаемся в этой помощи, мы ее просим. Могу предложить еще взять вам подсказку подсказку от Вселенной для вас. Ваша семья, не забывайте про семью. Смотрите, подсказка для вас. Значит, мы защищаем свою семью, заботимся о своей семье. Либо еще отыграться по-другому колесо фортуны. Колесо фортуны — это несящие события символичного характера, либо повторяющиеся из ситуации в ситуацию, но или повторится какая-то ситуация с вашего прошлого, может быть, где вам придется войти в холодную энергию, если смотрит меня женщина. А вообще, если даже смотрит мужчина, то по ситуации, если личностный характер, обращайте внимание на женщин, волевых, твердых, решительных, это кто-то из вашего прошлого, которая несет вам какие-то перемены в вашей жизни. Если вы женщина, то значит вы держите, входите в такую, должны находиться в такой энергии холодной, рассудительной, что, но не забывать про свою семью, быть настороже своих, я не знаю, своих дел, обстоятельств и колесо фортуны, то есть держать все под своим непосредственным контролем. Подсказка была вот такого плана. Я надеюсь, вам понравился расклад. Подписывайтесь, кто не успел подписаться. Благодарю вас.